Вячеслав Михайлович, многие женщины спрашивают вашего совета. Особенно их заботит, как воспитывать ребенка, если нет отца, если есть только одна мама. Что делать? Ну, во-первых, на мой взгляд, нужно изменить само отношение вот к этому процессу. Не секрет, что в социуме такие семьи называют обездоленными, какими-то ущербными, ну, там, по-разному. Я думаю, что как только мама, воспитывающая одна ребенка по тем или иным причинам, принимает это на себя, то я думаю, что это уже сразу является такой некой проекцией на ребенка, что он в чем-то ограничен, какая-то ущербность появилась. И я думаю, что вот такое энергетическое влияние, и это не очень хорошо. И думаю, чтобы это избежать, мама должна понять такие вещи, что, конечно, мужское поведение для мальчика, если, значит, в семье мальчик должно, по идее, получать еще и от мужчины, ну, пожалуйста, можно отвести в хорошую только и секцию спортивную, к примеру, да, или там модельный кружок какой-то, где мужчина ведет, ну, вот этот кружок. Мужчина в данном случае возьмет на себя вот эту роль наставника, который будет давать такую мужскую энергию мальчику. Почему нет? Это очень хорошее воспитание. Если мы посмотрим в некую древность, то мальчиков всегда отдавали на воспитание, там, не помню, с 3 или 4 лет, как раз отдавали на воспитание дядькам, так называемым дядькам, которые как раз не церемонились, и им было все равно, этот мальчик из княжеского рода или из рода земледельцев. Ему было все равно. Он брал всех и всех одинаково воспитывал. И просто смотрел, у кого что лучше получается, и таким образом мальчики двигались по ступенечкам такого вот взросления. Я думаю, что эта модель, конечно, с новым социумом, она видоизменилась, вот там, не знаю, в секции, в кружки, но она сохранилась именно в своем таком главном внутреннем содержании. Поэтому, когда в семье рядом постоянно нет мужчины, этот мужчина может быть на стороне вот именно таким наставником. Пожалуйста, сейчас социум открыт для любого такого воздействия. На мой взгляд, это очень хорошо. А если девочка? А если девочка? Ну, конечно, любовь папы это очень важный для девочки такой стимулирующий фактор роста. Каждый говорят слово папа, для девочки это как новое расцветание. Ну, наверное, мы не рассматриваем сейчас ситуацию, когда мама уже больше ну, не собирается там нового папу, да, вот, заводить. Я думаю, что женщина, конечно, должна, ну, должна, слово не очень хорошее в данном контексте, но не отрицать, что может прийти другой папа, и который будет давать девочке любовь. То есть, ну, на мой взгляд, не надо замыкаться. Я знаю, что женщины частенько говорят, что пока девочка не повзрослеет до какого-то определенного уровня, то есть я поставлю крест на своей жизни, то есть мама, да, и нового папы как бы не входит в их семью. Я думаю, что вот это как раз неправильно, потому что найдя хорошего человека, он будет давать много любви девочке, и вот на этом этапе вот этого взросления, но она будет получать достаточно такой позитивной энергии. И не надо замыкаться, надо смотреть в окружающее пространство. Почему нет? Но опять же, девочка ведь тоже может ходить на секции, на любую красивую, там, художественную гимнастику. Ну, правда, там, конечно, в основном женщины-тренера. Ну, значит, найти какую-то другую модель вот этого воспитания, как сейчас говорят, дополнительного образования, да, где ведут мужчины. Ну, почему нет? Это может быть там рисование, например, какое-нибудь, или пение, ну, все что угодно, где мужчина ведет. Спасибо.